Скажи мне, солнце, кого ты греешь? Скажите, окна, зачем вам стекла? Зачем осколки режут пальцы в кровь? Скажи мне, время, зачем ты вечно, так неизбежно и бесконечно? Скажите, слезы, зачем вам соль? И в наших сердцах это тупая боль. Кто сможет дать ответ на мой немой вопрос? Правда или нет, что мир еще живой? Скажи мне, сердце, зачем ты бьешься? Зачем ты веришь? Ведь не спасешься. В одно мгновение замедлишь ход. Захочешь идти, но ни шага вперед. Нет! Скажи, мой друг, мне, во что ты веришь? К чему стремишься? К закрытой двери. За нами выбор, нам жизнь прожить или просто в этом мире быть. Кто сможет